Наш отдел была получена информация о том, что жители города Николаева в составе трех человек э, в городе Николаеве открыли усилительное заведение э, для целью отдыха э, иностранных моряков, прибывающих в порты города Николаева. <клес> Значит, под, э, под этой маркой э, начали начали предоставлять услуги сексуального характера Значит, набрали молодых девушек возрастом от 20 до 30 лет услуги сексуальные предоставляли девушке по указанию конкрет по указанию группы лиц значит, денежные средства, полученные от предоставления услуг, девушки часть отдавали непосредственно хозяевам данного заведения и остальную часть оставляли себе. Значит, данные Данная информация была внесена в единый реестр досудебных расследований. Значит, при проведении оперативно-следственных действий была задокументирована группа лиц. Значит, были санкционированы в суде обыска. Значит, при проведении обысков по местам жительства и местам предоставления сексуальных услуг значит, были изъяты денежные средства, черновые записи, учетные записи предоставляемых услуг, оказанных услуг, значит, черновая бухгалтерия и различные другие предметы, представляющие интерес для следствия в доказательной базе. Значит, данное, данное деяние согласно части 2 статьи 303 Уголовного кодекса, подразумевает под собой сутенерство. Значит, санкция статьи предусматривает наказание от 4 до 7 лет. В настоящий момент группа лиц задержана. Центральным судом избралось мера пресечения содержания под стражей.